Всем доброе утро. Погода дождливая, с переменным, так сказать, успехом. Хотя небо такое хоть и темное, но очень красивое, воздух свежий. Всю ночь лил дождик. Лужи обычно такие по колено. И, кстати, даже в конце недели обещают, в конце месяца обещают снег. Ну, посмотрим. В горах, конечно же, он однозначно будет. Самое главное, что очень сильный ветер на улице. Прям сдувает с ног. Но у нас, несмотря на такую погоду, пусть у всех будет прекрасное волшебное настроение. Мы сегодня в баню собираемся погреться. Отличный день. Подписывайтесь на канал. Увидимся. Ждем хорошей погоды.